Бог вот, яростный, владыка Фаюма. Ты, чье семя сильно. Ты чтишь бога крокодилов? Мы чтим Себека. Он восстал из бушующих вод, чтобы покарать наших врагов. Ты его видел? Да, бьющимся с сотней солдат-захватчиков, убивающих его детей и снимающих с них шкуры. У нас, живущих землей, ничего не осталось. Я должен увидеть это сам. Не бойся, он не разорвет плоть своего адепта. Еще один бог. Это все из-за сферы? Это не бог. Для бога ты слишком помятый. Это капитан с пристани послал тебя издеваться надо мной? Это ты воюешь с солдатами, убивающими крокодилов? Я просто защищаю свою семью. Себек позволяет брать, чтобы выжить, но не более. Это одна из заповедей. Ты думал напугать их? Убедить, что Себек прячется в тростнике? Почему проклятие не может творить добро? Твой последний спектакль мог стоить тебе жизни. Я помогу тебе. Будь осторожен в тростнике. Капитан не чтит равновесие, и он за это заплатит. Увидят, сразу накинутся. Они решили, что охотник — это Себек. Ну что еще? Хижина охотника горит? Рад, что ты не поджарился. Ты сказал, что поможешь, а капитан пришел и сжег дотла мою лачугу. Не сомневайся, капитан мертв. Он восстал подобно Осирису, потому что был здесь и вызывал меня на бой, пока я прятался в кустах. Не может быть, я убил его. Творится что-то странное, Неп. Себек проклял меня. Зачем? Ты делаешь его работу. Куда ушел капитан? На заставу над полями. Посмотрим, как браконьер дурачит шакала. Но тебе лучше уйти отсюда.
Это правда. Я уйду на юг, где еще почитают Бога. Пусть яростный дарует тебе клыки, Неп. Да, если капитан здесь, это очень странно. Лучше не привлекать внимания. Меня не должны здесь заметить. Thank you.
Да, это я. Хвала Мону. Актер, поэт, музыкант. Я тот, кого зовут пылающим взором. Певец из Мемфиса. Из Мемфиса? Твой путь в этот город был долгим, Неп. Я тоскую по своей лире. По чему? Мой инструмент. Она канула в бездну черных вод. Исчезла, когда эти филистимляне утопили наш корабль. Все сейчас критики. Мне щедро заплатили, чтобы я пел на ее вилле. Я не знал, что это доходы от контрабанды вина. Сможешь найти лиру? За мой гонорар, полученный от Лотос.
Сокровище, я и не чаял тебя увидеть. Это мило, но... А, ты с Лирой говоришь. И ты, спаситель, я сложу великую песнь в твою честь. Оду могучему. Как тебя зовут? Баек из... Баек. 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 Не рифмуется. Назову тебя в честь своего отца, Шет. Так ты вернешься в Мемфис? Нет, хватит с меня этого болота. Фивы ждут. Когда надоест культурная засуха, найди меня.